И снова мы вышли на дорожку, вооружившись топором и пилой, не из жажды наживы, а лишь простым желанием в сырой, промозглый, холодный вечер погреться у живого огня в уютном доме со своей семьей, с детьми, с женой. Разве это плохо? Я думаю, что нет. Главное, я следую каким-то своим, может быть, выдуманным, но и продиктованным, в том числе и законодательством, правилам. А правила, они не сложные, они естественные. Можно сказать, звучат из древности. Философия дровосталкера. Давайте пройдемся по правилам. Первое. Не навреди природе. Мы и так ей достаточно навредили. А в моем конкретном случае я что делаю? Выбираю деревья, что, в принципе, продиктовано также и законодательством. Ну, в такие моменты они не глупые. В законодательстве-то. Берем только то, что само упало. То, что нам природа сама дарит. Она нам всегда, несмотря на все наши свинства, все равно нас любит и одаривает. Главное уметь найти эти подарки. Легче всего прийти с бензопилой к ближайшему дереву от своего дома и начать пилякать, да, звенеть на всю округу, нагло, дерзко. Ну, а вот в таком стиле прогулочном присматриваться, заходишь в балку или в лес, вдохни, прислушайся к тишине, к птицам и оглядываемся. Теперь мы не просто гуляем, как грибник, да, что-то похожее. Оглядываемся, присматриваемся и смотрим. Вот дерево стоит. Кажется, вроде бы оно не совсем здоровое. Другой бы сказал себя оправдывая, ну, я-то его и заберу. Возможно. Но мы действуем по-другому. Мы ищем то, что, да, навалено много. Поэтому берем только то, что упало само. И всего-то. И еще одно такое, ну, необязательное правило. Нагреби столько, сколько сможешь унести. То есть не жадничай. Не жадничай, потому что природе тоже эта труха нужна. Упавшее дерево, да? Упавшая ветка. А как ее выбираем? Выбираем мы тоже не все подряд, то, что упало. Потому что многие из них непригодны. Некоторые настолько рыхлые, что впитали в себя столько влаги, которая не высохнет до весны. Даже при насильной-то сушке. Гореть, ну оно-то гореть, может и будет гореть, когда уже в печке раскочегарится хорошо. Моя печка, кстати, вообще, да, она прожорлива, но она и в ней горит все. Стоит ли войти, как говорится, в турборежим, когда там уже жар внутри сильный. Прохаживаясь, высматриваем те, в первую очередь, ветки, которые упали повыше. Там, где ветер их достает. Внизу, в самой воды, конечно, нет смысла брать, потому что там влажность большая, и даже стоячая ветка или там опершаяся будет мокрой. А вверху мы приглядываемся те ветки, которые, ну вот, упала и, допустим, стоит, не то чтобы вертикально, ну, в общем, стоит на ветру, как можно больше обдуваемо. Ну и не берем тонкие. Тонкие точно промокли. А вот от 10 и дальше снаружи могут быть и влажными, но внутри все равно более-менее сухие. А если их подсушить, так вообще отлично. Если же все-таки маловато того, что ты можешь унести сегодня сразу с собой, то, конечно, можно заприметить себе, пометить на карте, как говорится, точки с хабаром, а потом пройтись с собакой. Любое другое удобное время, даже ночью. Хотя ночью это выглядело странно, кто же ходит в лес ночью. Я, наверное. Потому что днем ты все видишь. Вот оглядываемся даже наверх. Вот висит, бывает, ветка. Она уже обломанная, но зацепилась за соседнюю. Пожалуй, вот это возьмем. Она хоть и висит, зацепившись за соседа, который тоже уже разваливается. Да, половина деревьев у нас больны. И вот она уже, считай, не на корню. Это я снимаю на всякий случай. Да, все, она уже даже не на корню. Для правоохоронних органів, якщо меня вдруг на выходе из балки каким-то чудом тормознут. Сейчас я себе возьму.
Вот вчера был дождь. Да, блин, плохо отверстие есть. Сильно поточено. Могло туда влага зайти. А так обычно такой толщины. Сверху влажно, а внутри нормально. Но фруктовый оказалось наоборот. Сверху вроде бы ничего, так подсохшие. Я недавно находил ветки вот такие висевшие, упавшие, отломанные. Фруктовые распиливая, там вода внутри. А вот это, я не помню, кто это у нас. По-моему, клен. Клен или... Ну, тут дубовые листья в основном. Может... Да не, на дуб не похоже. Наверное, что-то из кленовых, короче. А может и дуб. Такая кора. Короче, вот такая дровосталкинг у меня сегодня. Сейчас я возьму себе веточку. Вот это как раз мне хватит на несколько растопок. Еще и снимаю на всякий случай. Может, видос сделаю, да. Как бы про философию дровосталкинга. Вот я даже завалил, стараясь молодежь не повредить. Хоть это чагарники, оно отрастает все равно. Ну, зачем лишнее? Да, рыжий? Лишний раз вредить. Ну, кстати, совсем рядом с поселком. И, как вы видите, у нас очень, к сожалению, печальная ситуация. Смотрим, деревья гниют. Видимо, свой возраст отжили. Хотя за дубы не скажу. Дубы почему-то. Дубы поболели. Их точат какие-то жуки постоянно. За дубы мне вообще печально, если честно, на душе. Много дубов вижу, которым еще жить и жить лет 300, может еще 500 как минимум. Ну, лет 300 точно. А вот они уже все, ну не все, но большей части держатся, не знаю, каким-то чудом на силе корней и стволов, а внутри уже там поточенные. Вот. Ну, у дубов есть такое свойство. Вот уже, считай, мертвая еще стоит, наклоненный. Это дуб, вот это следующий. И вот он уже прогнивший. Это жалко, конечно. Я люблю дубы. Они это величественные, долгоживущие растения, которые дарят нам многие века кислород, еду кабанам, всяким белочкам. В общем, без них у нас тяжко будет. А так как она висела вверху, то явно обдувалась ветром, даже после дождя. Возможно, она уже висит так с самой весны и, скорее всего, уже полностью прогнила, непригодна. А возможно, это был недавний бурелом. Поэтому бурелом для дровосталкера — это как выброс. Всем известном сталкере, да? Как раз во время выброса, то есть во время сильного ветра, мы не ходим. Но мы ждем, когда на следующий день или через день стихнет все, и мы пойдем собирать, как говорится, то, что нам дарит природа. Раз обломалось, значит точно сухое. Тоньше вот такие тоже бывают очень даже сухие. Опять же, как его взял, ведь я приметил, что она стоит на продуваемом месте. То есть как бы не в глубине балки, ну не снаружи, так вот. И плюс, считай, самоповалено под углом и на воздухе висела. Это значит, что хоть даже дождь проходил, то все равно ее немножко обдувает постоянно. То есть естественная сушка идет. Но там внизу лежащие на земле, то все, то можно их, вот эти вот лежат, брать, но уже такое на просушку дома, и то надо кору снимать, все там. И там внутри, скорее всего, куча жуков, которые расползутся по хозяйству. Поэтому их вот брать, поэтому они лежат, никто их не берет. Тут надо уметь еще. Или вовремя подбирать, когда после буреломов прохаживаться стоит в любое время года. Сегодня еще менько дров там оставалось, думаю, будем, не будем подтапливать. Но как сигнал был, привет от ДТЭК. 2 раза свет выключали. Ну, ненадолго, относительно там, до часу-двух, но несколько раз. Ну, как сигнал того, что бежи, Дима, надо что-то греться, а то вдруг еще и вечером отключат. Что бывает редко, но бывает. Сейчас сниму корушку. Она зачем домой нести? Вот это я убираю, чтобы дома меньше мусора было. Ты принес мне дровишку. Ай, умничка, вот такую, да? Которую ты у меня уже и украл. Вот молодец, вот хороший мужик. А фу, это такой фабака на меня рычит. О, это что это мы забурили, да? Забурили, товарищи. И скажи, тамбовский волк тебе, товарищи, мы азм есть сер ясновельможный.
Дровосталкер. Уровень новичок. Бывает еще непонятные бывают вещи, когда спилено дерево и брошено. То есть ты спилил, как такое ощущение, что поймали на горячем и убежал или что. Поэтому я еще всегда слежу, упало ли дерево само, если вижу, что лежит большое дерево, которое вроде мне подходит на дальнейшем. Которое мне подходит. Но что-то у меня, вот не знаю, это личные мои бзики какие-то, возможно, моя паранойя. Но я даже если вижу, ну я так считаю, если вижу, что спилено дерево от корня и лежит явно давно, то значит, если я сейчас его буду обрабатывать, то я как соучастник преступления получается. Мне это не по душе. Поэтому я обязательно слежу. Если вижу большое дерево упало и смотрю, иду к корню, не было ли оно спилено. Если видно, что оно отгнило и упало, ну тогда, как говорится, природа подарила. А если нет, это уже не то. Чтобы проверить пригодность деревяшки, я, конечно же, какими-то такими шаманскими способами проверяю. Но идут и все это на ходу, чтобы не разочаровываться потраченным временем. Постучим, потрогаем. Если она мокрая, то она явно мокрая, сырая. Бывает, кора не дает того попробовать. Ковырнем ножичком. Так, но даже под корой бывает влага, но в середине нормальная. Как это проверить? Ну, делаем тогда еще, если сомневаюсь, то все-таки делаю надпил. Но если это после пропила, чувствуется, что оно по ощущениям сразу чувствуется, сырое или нет. Если я ошибся, и оно сухое, ну тогда уже работаем. Ну а если не ошибся, идем дальше. Ну, правда, если честно, меня раздражает вид, когда деревья сами попадали, чисто эстетически, ну так, природа есть. Но когда лежат вот бревеняки напиленные, раздражает. Вот это я, честно, тоже не сильно люблю, когда так делают. И сам стараюсь не делать. Вот, и если остается от меня пенечек, там какая-то коряга, которая не подошла, стараюсь ее присыпать, приныкать, ну, чтобы чисто эстетически и другим не раздражало глаз. Вот еще моя философия, это то, что сделать так, чтобы и другим было нормально. Только начал, само откололось. Видите, со стороны не видно, что отпил. Ну вот, а я так стараюсь делать такие эстетически, правильно. А не то, чтобы вот отпили, так вот стоит в локоть, так торчит, потом видно, что пилено. Ну, как бы вот это мое такое отношение. Мне не нравится, когда торчит надпилено. А так вроде как естественно отломалось. Конечно, если подойти ближе, то видно. И что еще там? Корой закроем там. Так вот, чтобы не мулило глаз. Освободили, кстати, молодежь. Теперь ее не будет давить. Вот эта ветка давила на вот эти молоденькие паростки. Да, я надеюсь, что они вырастут большими и длинными. Потому что давно уже тут никто не садит специально деревьев. А эта балка высажена людьми. Ну, в большей степени. К сожалению, у нас народ думает только про сейчас в основном и для себя. А это, если бы все делали как в смысле, чтобы немножко и другим было там, тогда бы всем было хорошо. Но, к сожалению, у нас народ так не думает, который ходит в балку, в лес. В оконцовке скажу, что не понимаю, для кого это снял это видео, потому что догадываюсь, что вы, те, кто посмотрите, совсем не такие, возможно, ближе по духу мне. Но все равно пусть будет. Хотелось мне излить такие мысли. А на этом все. С вами был канал Дубровский Хвост. Ставьте толстенький, такой увесистый, как то бревно, лайк. Пишите комментарии и делитесь с друзьями. Всем пока.